Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Арина Джайс, Арина Сильченко, и сегодня я уже снимаю пятую часть рубрика «Поход в зимний лес». Пятая часть. Опять же, я без лекций, и вот я тут так посидела один день, подумала, не выходила. Что мне тут делать, понимаете? Конечно, отсюда уходить такой холод, мороз просто. Не знаю, дубак, как сказать, еще даже не могу. Вот эти даже куртки, она уже вообще не такая теплая, она даже сама уже холодная. И вот, не то что говорить про эту погоду, уже и куртка, и все. Просто от них, вот, от этой одежды холод идет, просто капец. И вот я решила просто сбежать отсюда. Я знаю, вот, не знаю в какой серии, кажется, во второй, когда я встретила Лексу, я показывала. Вот мы с Толи на ее деревне шли, и я такая подумала, может прийти реально в ее деревню, так, а потом вот от ее деревни недалеко будет и моя, и я смогу выбраться в тепло и до ее деревни. И сегодня в этой серии я буду уходить из этого леса. Да-да. Это не последняя часть, будет еще 6-я. Она выйдет, наверное, через 2 дня. Да, потому что я немножечко не успеваю сразу 3 видео каждый день. А мы погнали! Вот, дорогие друзья, я собираю вещи. Я не знаю, я вот это вот, не знаю, я, наверное, оставлю тут. Вот эти все-таки бандиты, они недалеко от этого дома, они по-любому идут. Я возьму изумруды. Кстати, еще будет новая рубрика, очень короткая, там будет 1 серия, да-да. Как я буду тратить эти все деньги. Это будет, наверное, очень интересно. Так, собираем, быстрее валим отсюда. Поставлю, потому что немножко, потому что у меня не получится. Не получится много унести. Так, еще алмазики. Кстати, в моей деревне все покупается либо по алмазам, либо по изумрудам. Но в основном изумруды или нет, золотые самородки у нас. Ну ладно, дорогие друзья, не буду вас утомлять, и соберу все, и мы пойдем. Вот, дорогие друзья, уже долго, очень долго, где-то час иду, и вот встретилась эта речка. Я так ждала долго, чтобы она встретилась, и вот встретилась, пожалуйста. Сейчас я ее перейду, буквально где-то еще идти 2 часа, когда я пройду. Я к вам вернусь и буду, наверное, на этом заканчивать. Вот, мои дорогие друзья, подписчики, я уже почти дошла, то есть мне еще идти до этой деревни где-то 2-3 часа. Я узнала этот путь. Я по нему и шла, кажется, даже только вот куда-то вот сзади, не там, а далеко. Вот. В общем, сейчас я буду на этой такой очень самой интересной ноте, я буду с вами прощаться. Всем удачи, всем пока. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик, чтобы вам приходили мои новенькие видео. Извините, что заговорюсь. Всем пока!